Всем привет на канале Фокси, и сегодня со мной новый участник. Поприветствуйся. Всем привет. Его зовут Альтаир, и мы будем играть в игру вакуум, типа надо пылесосить ради брейнротов. Я нифига не понял, это он мне предложил. Ну и вот. А я уже понял. Ох, я хочу до тун-тун-тун, я хочу до трулимела-труличина дойти. Трулимелка, подожди, трулимелка, труличина, ну давай, быстрей, трулимела. Ура, трулимела, труличина. А ты что молчишь, Альта? Ну, я не знаю, что говорить. Ну просто... Значит, это... Я хочу получить шимпанзини. Шимпанзини, иди сюда. Ну, как ты обычно говоришь, там, когда мы ролик не записываем. Только... Ну, забираем шимпанзини. Мы с этим Макаром дружим со школы. А нафига это нам разорителям? Я сейчас иду за... свинила бомбардиру. О, сюда. Шимпанзини на $400. Вы сбежали с свинину бомбардило. А я пойду сейчас прокачивать. Так, Я пошел прокачивать свой пылесос. Все, у меня, знаешь, сколько приносит? $978 в секунду. Офигеть. Я почти делаю все моментально. Золотой шимпанзини. Макар говорил уже, что я скоро появлюсь, но так и не появился с того ролика. И теперь только сейчас. Ладно, потому что мне не с кем было снимать, извините. Или нечего было снимать. Если было, тогда нечего. Мне мало-мало. Лада седан, баклажан. У меня есть... Макар, у тебя сколько денег? У меня сейчас 57 тысяч. У меня 51 тысяча. А если плюс одна будет 52. Так, давайте прокачаем скорость вначале. Надо скорость прокачать. И теперь мощность пылесоса. Нифига себе! Что? Смотри. Смотри. Ай. Ковид. Корона-1. Я пошел, брат. Смотри, как я тут-то быстренько. Так. И тут пипец быстрее. Так, моя цель, я увидел так какого-то алмаза, бананита, дольфинита, что ли. У меня 56 тысяч, ура. Кстати, ребята, когда я снимаю без своей камеры, значит, я снимаю на планшете вот так. Что я не могу камеру как-то подключить, чтобы было... Да в смысле? Недостаточно средств. Ну, все равно... Пожалуйста, оформите подписку, чтобы было всегда достаточно средств. Да блин, быстрее, я хочу этого шимпанзини забрать. Дайте мне шимпанзини. Нет, твоя бананита. Быстрее, шимпанзини. Нет. Шимпанзини. Нет. Тупые. Разроб. Тупой. Если у тебя сотни, наверх еще сотни. Если у нас тебя... Тихо, все, хватит. Там Раджа рыла, я должен ее украсть.
О, 87 тысяч у меня. У тебя сколько мощности? У меня 320. Сейчас будет больше. У меня 230. 230. Так, у меня 360 мощности. Но тут я пипец быстро иду. Тут тоже. Тут чуть-чуть опять замедляюсь. А ты посмотри, где я вообще. Брат, я заберу твоего. Ладно, не буду. Ты не успеешь просто. Ну, просто расслабляющая игра, согласен? Да. Зеленая? я пока выше не Блин, успела. брат, скажи же, что зеленая похожа на сопли. Согласен. А От чи? Софии. Брат, От Софии. брат. Ты что говоришь такое? Нет, не про наш классе, в нашем, не в вашем. Ничего не говорю больше на этот ролик. О, я могу новый пылесос купить. А, нет, слишком. Так, забирай фрулифру. Блин, у меня всего лишь 380 мощности. Интересно, сколько там заработали мои брейнротчики? Я хочу пойти на алмазного Тропа Трипа. У меня почти уже 1 миллион. Нифига себе. А я забирала денежек сразу трэш. Макар, у меня уже почти 1 миллион. Я не умею экономить деньги. Если мне дали денег, я пойду покупать что-нибудь себе. Макар, знаешь, сколько у меня Да подожди, мощности? сейчас не до этого. Я хочу за 3 Петропа алмазного. Хочу его. Давай. Там 3 Петропи галактический. Все, пошел в жопу. 3 Петропи алмазный. Ты меньше приносит, чем 3 Петропи. О, небесная. Ты меньше приносит, чем вот это. Все. Так, давай вот это пропадай. Алмазный. Нифига себе, я долго иду. Посмотри, как я тут иду. Макар, у меня 460 мощности. Ты не обалдел, мальчик? Давайте. Почему тут прыжок нельзя вот так перепрыгнуть и пойти? Да, кстати, ну логика. Я не знаю. Все, брат, я забрал 1500 в секунду. О, я хочу, значит, забрать бананит дольфинит. Нифига себе, я тут прокопал. Да он рыла, я должен его забрать. Галактика, Тропа Пипа, Папа, Пипа, Пулы, Пипи. Нет, на 900 баксов приносит. А сколько у меня приносит? 1200, рядом с мной. Ребят, если этот ролик наберет 5 просмотров, мы с Альтаиром пойдем продолжать снимать этот ролик, да? Да. Это пока первая часть. Угу. Так. Ждите следующую часть на 5 просмотров. Каждые 5 просмотров. У меня 410 мощности. А зеленая как? Если один ролик со мной соберет 5 просмотров, то Макар мне разрешит еще раз с ним сняться. Если он наберет меньше, я его выгоню с команды. Макар, я все услышал. Блин. Это хотелось. Я нашел баг, если вот так ровно смотреть от первого лица, тогда она будет вот так ломаться сразу два. Я не знаю, куда я иду, но там появилась экспрессона сеньора, балерина капучино, экспрессона сеньора.
Чимпанзини, банани, и бомбомбини, гусини, трипи-тропи, бурбалони, лули-лоли, тум-тум-тум, сахар. Хватит. Да блин, она 3,9 тысячи приносит, но там она на фиолетовой зоне. И она скоро пропадет через 40 секундочек. Нифига, я тут долго буду копать. Пылесосить. Где фиолетовый? Да. А я тут уже почти моментально. Ладно, все, я пошел отсюда. Посмотри, какую тут А ты тропинку. перерождение делай. Перерождение делай. О, да, сейчас. А, блин, все. А деньги только... блин, роты остаются, да. Нифига Да, себе. блин, рот остается, только отбирается мощный. М. Так, знаешь, сколько у меня денег? Ох, я сейчас куплю новую пылесос. А где новый пылесос? Вот. Оп, берем. Ох, у меня осталось очень мало осталось. Ирина капучино, персона сеньора, чимпантини, бананин, бурбалони, лули. Нифига себе, у меня пылесос сейчас. О, прикольный пылесос. Я видел в эту игру Китик играл. Кто? Кто играл? Вот Ирина капучино прям передо мной. Кто играл? Китик. Я вообще не понял. Это тот чел, который из Чикинагана перешел в Roblox. Вот это. А какой он гонит Флипси? Чё? А как ты еще раз сказал? Какой его ник? Китик. А ты прикинь, тут написано фейковый Флипси. У меня 1 миллион. Даже до 3 миллиона. Нифига ты быстро. А у меня 420 мощности, я и новый пылесос. Я пошел куплю-ка новый пылесос. За 250 тысяч. А остальные 2 ляма вкачаю в... Угу. Это сюда тикет. Я вообще просто тут иду. На фиолетовый прям невозможно. Я уже зеленый почти моментально, по сути. А зеленый там тоже моментально. Правда, синий чуть-чуть надо ждать. У тебя какая мощность? 420 У меня 520. на 100. Ну, блин, я хочу эту балерину капучино. Ну, пожалуйста, дайте мне эту балерину. Нет. Ладно, хотя бы бур-бур потопимо возьму. Ой, с персоной синьоро прямо рядом со мной. Блин, тебе везет просто. А если бы у меня было бы... Брат, если у меня было бы... Оркуля! Я к ней приду. Нет, я первый. Ну, блин. Я тоже хочу. Ну, блин. Ха-ха, моя. Да, блин. Если бы у меня было бы робоксы... У меня есть робоксы всего лишь 40. А на, другом... Ты можешь купить. а на другом аккаунте больше. У меня есть оркуля. А у меня 2 с персоной синьорой. Нет. Ты понимаешь, сейчас, где я выкопал, появился золотая рукола. И? Почему я не могу ставить брейнрот?
А вот все постепенно. Макар, я сейчас несу золотого колеру. Бесплатно. Получить. Ну окей, сейчас зайду. О, у меня 3 миллиона. Теперь 15. А у меня есть 6ix9ine. Откуда? А я тебе не скажу. Это наш секрет подписчики. Я понял, надо в группу вступить. Нет, я в группу не вступал. А я получил его тоже. Я и в группу не вступал. А я получил его. Я Это нормально? У меня Six9 на 69 тысяч. И перерождение не хочу делать. Ну ладно, что я делаю Нет, твой пульс улучшается. А можно как-то бы... Почему тут нету кнопочки прийти на базу? Да, кстати. Да, если ты даже на зеленой Зарбак. зоне. Если ты даже на зеленой зоне. Ну вот и надо хотя бы вот, например, если ты в далекой зоне, вот и надо хотя бы сделать тогда зарабак. Угу. Ох, у меня ты 1 лям. Уже денег? Да, уже денег 1 лям. А у меня, ну, я тебе догоню. Так. Я, А, так быстро? ну все. Так, надо идти еще. У меня 470 мощности. Зеленый тополь, прощайте. У меня Six9 приносит 46 тысяч. Око. Я не... Теперь 92. Теперь вообще 106. Макар, не ори. Я не могу, я в шоке. Если... Это что такое? Королер. Где королев? Королер. Кейн. Он мутацию накладывает. Я там увидел тралала. Я пойду на Уркуля, который не пропадет. 4К. Ну дай пройти быстрее. Почему так медленно копает? Я вообще в золотой зоне, тут вообще медленно уже. Брат, ты бы видел, как я копаю на фиолетовый. У меня и то 650 мощности. Сколько? Брат, у меня 470 мощности. Если вы хорошо соберете лайков и просмотров, то мы снимем вторую часть. Вот эту. Надо 1 лайк и 2 просмотра. Пожалуйста, наберите. Стоп, а если я посмотрю с другого аккаунта, поставлю лайк, и ты посмотришь и поставишь лайк? Это будет считаться? Да. У меня 13 миллионов! 14! Макар, теперь я сегодня зайду на твой аккаунт. Кстати, Так, все, брат, посмотри, у меня другой пылесос и потратил все деньги на пылесос. Кстати, Макар, я на твой аккаунт подписан. Не, мощность сейчас не Макар. буду терять. Слушай, я сейчас мощность не буду терять. 570 мощности, фигушки. Быстрее, это Рина Тостарина пропадет через 15 секунд. Нет. Нет, Рина. Уф, я успела его даже забрать. Золотой бурбур потопим. Сколько приносит, интересно. Ладно, заберу еще Уркалеру.
Так не... Ладно, что я делал в перерождении еще? Мне было 570 мощностей. И у меня теперь третий пылесос. У меня есть третий. О, как? За 10 миллионов? Да. О, я тоже ее хочу купить. Но сначала я... Ну, как, посмотри, каких я брейнротов несу. Да мне пофиг, честно. Я вообще сегодня не кушала, я кушать хочу. Но я не могу покушать, потому что мы ролики снимаем. Макаря, я тоже кушать хочу. Ох, у меня теперь 10 лямов. А у меня... Сейчас, подожди 5 секундочек. Это 17 миллионов. А я сейчас все потрачу деньги на прокачивание 6ix9ine. А я... Почти 1 лям в секунду, прикинь. Мой тоже. Все, 1 лям всех. Все, сигнально. Так, мне все брейнроты должны приносить минимум по 100 тысяч в секунду. Это нормально. Нормально. Это ненормально. Тебя лучше вообще Он продадим. сумасшедший. Тебя тоже вообще лучше продать. Тебя Меня? тоже вообще лучше продать. У меня Я 630 скорости. тебя. Ой, мощность. Скорость. Пауэру ставим. Ее прокачиваем. У меня 630 мощности. Вот. Но я синюю очень медленно тоже прохожу, а фиолетовую тоже буду медленно. У меня 121 миллион. Сейчас покупаем ржавый пылесос. Почему, кстати, ржавый лучше обычного? Ну, брат, потому что он больше, чем вот эта маленькая. Смотри на ту старину. Реально, на желтый вообще невозможно. Я уже почти... Я синий почти моментально копаю. На желтый вообще невозможно даже с 630 мощности. А я на желтом был. Я хочу прийти на ринг старину. Это мой будет. И что будет? 37 тысяч. Быстрее. Давай же. Потопи мне не нужен. Макаря уже тоже на желтый. Ну, блин, я не успею забрать своего, да? Да, не успею. Да, невозможно успеть. Тралала, моя. За минуту я точно успею до нее дойти. Ты что, тоже за алмазом тралалора? Это обычный тралала. А, да? Там по 225 тысяч. Да, я его вообще Блин, заберу. Все, я его забрал. молодец. Нифига себе, я тут тропинку сделал. Ох, животик, не ворчи. Чтоб животик не болел. Не было похмелья. Макар, ты с ума сошел? Ты что, не знаешь этот мем? Чтоб Нет. животик не болел. Не было похмелья. Это мем. Сейчас, подождите, мне надо водички попить. Ах. Так, сейчас я забираю... Так, это Сакура. Знаешь, Ещё сколько у меня кого? денег? О, золотой рин, это старин, ведь прям вовремя появился. Брат, у меня 168 миллионов. 173. А мне... Сейчас, Макар, я на базу приду, подожди, я на базу приду и посмотрим, сколько мои накопили. Подожди. У меня голова уже кружится от этих чисел.
Тралалела прокачал тогда, да? Сейчас тралалелку. Все, тралалелку приносит. Я все деньги просрал на тралалелку. Сейчас теперь сколько? Нет, 127 миллионов. 127. Ну, мне сейчас надо подождать очень хотя бы 100 лямов. Так, миллион секунду. А тебя тоже до миллиона докачаем. Сейчас 100 лямов. Ну, сколько? И, кстати, к нам никто не подошел, не попросил. Типа, можно, пожалуйста, баннеротов или нам не давали. Да? Да, мы сами прокачиваемся. Знаешь, какая у меня мощность? Какая? 770. Мне тоже. А я вообще скорость не... Подожди, я сейчас скорость прокачаю, потому что скорость не качаю. Так, скорость. Оп-оп. Все, прокачали. Все равно... Ладно. Ой, я зеленую теперь очень быстро прохожу, а синюю... Ну, это плохо. Альта, А, ты куда идешь? не знаю. Я иду вообще прямо. А я просто этому видел кого-то, что крабракадабру, хочу его получить. Ладно, я вернусь на базу. Делаю перерождение. Сразу. Но я пока не буду делать. Ну, прямо рядом со мной появился шеф крабракадабры. Шеф Крабракадабра. А давай На карте следующий ролик. видео. А давай следующий ролик, знаешь что? Мне Снимем. кажется, уже ролик закончился. Нет, давай у нас будет следующий ролик, да? Знаешь какой? Да. Такой. У меня 1 миллиард. О, как. У меня 1 миллиард. Я, значит, могу сейчас купить новый пылесос. За 60 лямов. Даже за 650 покупаю сразу. Что, не хватает? Я сейчас пытаюсь зайти, знаешь, в какую зону. О, все. Купил. Блин. В смысле? Все равно есть такой. Так, берем, прокачиваем мощность. 810. У меня 900 мощность. 900. О, как. А я сейчас пытаюсь перейти в фиолетовую с розовую. А если я вот так зону. вытащу? Да, ну я попробую. Зеленую я моментально. Синюю, насколько я? Синюю практически тоже моментально, прикинь. Фиолетовую чуть-чуть посложнее, ну ладно. Да, забираю время. Альта, оставь мне, пожалуйста, одного шеф-крабра. Посмотри, как я тут копаю. Не копаю. О, шеф-крабра-кадабра около меня появился. Не, он меньше приносит, чем тралялеля. Значит, пошел. Так, розовый. Ладно, я сразу делаю перерождение или не надо? Ладно, делаю, чё. Лучше не надо. Я уже сделал. У меня сейчас 6-е перерождение, сейчас или какое? А что за скины? А что там надо? Золотая, базовая. Что за новость? Тут есть какая-то машина слияния. А, это как вот это в игре, вот это, в цунами. Фьюз-машина. В цунами. Фьюз-машина. Нет, в цунами. Это брат, у меня 1 миллиард опять. Мне тоже миллиард. Я еще прокачала свой USX9 на 24 ляма.
А я прокачаюсь. Так, я беру Аркалеля. Так, Вот он это. теперь на 11. Вот Значит, этого. мой. Так ты понимал, Марина на 11 миллионов. О. Так, берем этого. Этого. Он же новый пылесос 650 стоит миллионов. Угу. Брат, надеюсь, мне выпадет 6ix9ine. Тут я закинул Оркалела, свинина бомбардира, вот это, Петро Петрипа и два Оркалела, короче. 15% на Потопим, 15% на Капучино Балерина и 15% на Экспрессион Синьора и на Оркалела. 8% на 6ix9ine. Прикинь. Нет. Так, собираю тут деньги. Так, прокачиваем. У меня 2 миллиарда. О, как. Так, я покупаю новый пылесос. Самый дорогой какой-то. Да почему я не могу купить? Блин, 650 миллиардов. А что новый пылесос-то хороший? Да, я не У меня понимаю. почти 1000 мощности, прикинь. Мне 50 мощности осталось, чтобы быть 1000. У меня Если 30 повторю, мощности. как я Брат, мне 30 мощности не хватает. 30. Нифига Ну, себе, я каждый по 3 день слоя ломаю. Я почему тут не по 3 надо? Как мне узнать? А тут по 2, потом будет по 1. Я троллерку увидел. Я думаю, я до нее успею. Да посмотри, как я иду. Я хочу... 15 секунд. Я могу подрезать и забрать. Давай, забирай. Я за 5 секунд успел. Брат, я хочу взять, знаешь, кого? Вот эту за 200к. Ох, это розовый. Смотри, как розовый я делаю долго. Да, розовый там пипец долго. Не, я уже сделала перерождение. Так, на зеленых соплях. О, сопля. Мне кажется, коричневый напоминает какашки. Нет. Напоминает А у землю. меня Нам напоминает вообще землю. У меня 5 миллиардов. А я забыл базу прокачать. Сейчас заберу опять миллиарды свои. Да, у меня есть 2 миллиарда, все эти деньги владел. У меня только один этаж, прикинь. У меня 1000 мощностей! Поздравляем. Нифига себе, я буду сейчас... Я зеленый пипец быстро прохожу, а синюю моментально. Я пошел Фиолетовый... тоже попробую скачать до 1000 мощностей. Я в шоке. Макар, мне тоже 30 мощностей не хватает. А у меня уже 1000. Там есть трала, 10 секунд осталось, но она еще золотая. Так, теперь должно точно хватить. Что там ты делаешь? Мне 10 мощностей осталось. Все, теперь точно могу.
Конечно, макароны тоже очень. Глубокий идеальный, просто так остается от первого лица. Зеленая. Синяя тоже моментально. А я на розовый. Фиолетовый тоже нормально. Давай, я хочу забрать это фригу Камела 480 тысяч в секунду. Пожалуйста, 20 секунд осталось. А там есть золотая фригу Камела, которая 46 секунд, 504, 540 тысяч. Я уже начала запинаться. Брать на 1000 мощности тут тоже практически невозможно. Давай, давай. Давай. Давай же. Чуть-чуть осталось. Да, я забрал золотого фригу Камелю. А обычного могу взять? Поздравляю. Смотри. Нет. Это И сколько он? 540к. Офигеть. Я сейчас соберу деньги, его прокачаю до максимума. А я сейчас хочу собрать золотого лорба. Ну, я думаю, У меня руки, ребят, сейчас трясутся, вы не видите, потому что у меня нет камеры, но у меня реально руки трясутся. Я в шоке. И мы не донатили. У нас нету монтажеров. Так, заберу все деньги. У меня 6. более, 7 миллиардов. ну, тем более я вообще ни разу не задонатил. Я доначу только на скины. Или на какие. Брат, фригу Камела 281 лям всех. Офигеть. Уже 323 ляма. Перерождение делаю. 359. Сюда. Я могу его качать и качать. Забирать его деньги и сразу качать. Прикинь. Практически. Что, брат, у меня... О, господи. У меня голова кружится. Я сейчас пойду заберу лорба крокодрила. А я базу вообще не прокачиваю наверх. Брат, я вообще базу наверх не прокачиваю. Прикинь. Почему? Не знаю, зачем мне. Ну, я прокачиваю, чтобы было больше мест для брейнрота. Тут я уже моментально. Брат, ну у меня 1010 скорости. 1010. 1020. Ой, мощности 1020. Я уже путаю. Зеленую моментально. Как и синюю тоже моментально. Фиолетовую. Я вкладываю в лорба крокодрила. 91 миллион. Так, делаем перерождение. Наконец-то. Я хочу сделать вот такой круг около фиолетовой зоны, чтобы добраться до любого брейнрота. Что? Сколько он приносит? 60 тысяч в секунду. 70 секунд осталось. Думаешь, успею за 70 секунд? За 60 уже. За минуту должен успеть. Алмазный фригу Камела. Ну почему я так долго копаю? Карпашка, в Crazy Brainrot впервые добавили рыбалку. Да. 30 секунд, подожди, брат. 30 секунд, замолчи. 600к в секунду. 30 секунд.
Блин, быстрее. Все, 60 секунд, фригу Камала алмазный. Сколько? Смотри. Покажи. Вот. Ну-ка. На фиолетовый. Блин, я тоже пытаюсь найти до фригу Камелы. А я не буду. Ой, моя спина. Я даже старичок, у меня спина заболела. Я просто лежу в кровати. Я тоже лежу в кроватке. Под тепленьким одеялком, потому что у нас в Казахстане сейчас очень холодно. Брат, знаешь, сколько у меня миллиардов? 96, я все потрачу практически на прокачку фригу Камелы алмазного. Просто все прямо. До единого. Я буду сейчас копать просто в фиолетовой Брат, зоне, чтобы вызвать Брат, бренди. 1,4 миллиарда в секунду. Офигеть. 1,6 миллиарда в секунду. Ты в шоке? Ну, Карда, ты сильнее меня в 100 раз. А помните, как видео начиналось, что он меня был сильнее, да? То он тебе, то у меня. Потом у меня. Я, короче, сейчас пойду заберу. У меня 6-7 было миллиардов. 6-7. Я прокачаю скорость. Я пока пойду попробую взять фригу Камелу. Я там где-то Нифига вижу себе. еще рядом с динозавром. Короче, я сейчас заберу еще одного бронелета, и мы будем прощаться с вами. И мы сразу будем снимать продолжение. Мне пофиг, честно, сколько видео наберет. Я просто хочу играть в эту игру, она прикольная. А если я позавтракать уйду? Я тоже позавтракать сейчас уйду. Да, Когда я тоже. заберу бронелета. Мы сейчас снимаем 9:54, вот, смотрите, 9:55 уже. Карта рядом с фригу Камелу застанется еще золотой. Макара, это мои там. А кто быстрее доберется? Я. Вот это. Мы сейчас записываем ролик в 9:55. Вот это, читайте, вот это 9:55 минус там сколько видео Макар, идет. всем вот он есть. Макар, он мой. Окей. Ладно, все, давай, Альта, прощаемся. Всем пока. Всем покеда! Сейчас надо запись выключить. Идемте выключать запись со мной. Ждем. Макар, давай еще чуть-чуть поиграем. Нет, брат, я завтракать пойду. Подожди. Ну, блин, а можно я, пожалуйста, без рекламы, я запись остановлю? Мы записываем 43 минуты. Все, вот и всем пока.